Давайте обсудим с вами еще одну тему для изучения романа Шолохова «Тихий дон». Природа в романе Шолохова «Тихий дон». Надо сказать, что совершенно особое место этот роман занимает в изображении природы. Пожалуй, нет второго такого произведения в русской литературе, где природа занимала бы столь большое место. Мы найдем отдельные описания природы, то есть целые страницы романа будут посвящены пейзажу. Мы найдем большое количество пейзажных зарисовок, пейзажных вставок в различные эпизоды, где идет речь даже о борьбе, даже идет о казни. На это надо обратить очень большое внимание. Неудивительно, конечно, что природа занимает такое большое место, ведь Шолохов рисует людей, живущих в степи. И вот это внешнее пространство связано, внешнее пространство природы связано с жизнью этих людей. Но много пейзажей, которые даны из дома, из окошка. На это тоже обратите внимание, потому что это все-таки такой знак выхода из замкнутого пространства в открытое пространство мира. Все времена года описаны в романе Шолохова. И весна, и зима, и лето, и осень. Все времена суток описаны в романе. А обращайте на это тоже внимание, потому что это очень важно, ведь таким образом Шолохов показывает, как сопряжены жизнь человека и жизнь природы. Какие могут быть вопросы по теме? Вот я взяла из интернета, из тех материалов, которые вам даны для подготовки единого государственного экзамена, такие темы. Почему природа в романе Шолохова «Тихий дон» занимает большое место? Но пока мы еще не говорили с вами подробно о роли пейзажа, о роли природы в романе, не провели еще исследования, все-таки мы каким-то образом в черне можем ответить, что в первую очередь, конечно, природа в романе Шолохова «Тихий дон» занимает большое место, потому что он изображает жизнь людей, занимающихся крестьянским трудом. Несомненно, эта жизнь будет тесно связана с природой и зависеть от годового круга. Но это фактическая сторона вопроса. А вот идейная сторона вопроса какая? Природа представляет до сих пор для человека большую загадку. Бескрайность пространства, бесконечность, вечность времени– это трудно постижимо умом человека. Это все вопросы философские, то есть не имеющие однозначного ответа. И такое большое изображение природы подчеркивает и эту черту романа Шолохова «Тихий дон». «Тихий дон» – это философское произведение. Какова роль пейзажных зарисовок в романе Шолохова «Тихий дон»? Если вы уже смотрели видео, связанные с изображением женских образов, то, может быть, запомнили, что в одном из эпизодов пейзажная зарисовка играет очень важную роль для того, чтобы читатель понял особенности характера Ксении. Там сопоставляется состояние внутреннее, психологическое состояние Ксении с состоянием природы. Поэтому делаем такой вывод, что роль пейзажных зарисовок в романе Шолохова многогранна. Несомненно, пейзажная зарисовка указывает на время действия, на место действия, но главнее, конечно, то, что пейзажная зарисовка будет связана с идейным содержанием романа. Или это будет показан внутренний мир героя, или будет какая-то иная функция. Об этом мы сейчас поговорим на примере одного из эпизодов. Как связан человек с природой? Ну, как может быть связан человек, занимающийся сельскохозяйственным трудом, с природой? Самым тесным образом. Кроме того, обратите внимание, что Шолохов, рисуя казачью жизнь, не может не указать на то, что здесь человек самым тесным образом связан с конем, например. Потому что конь это ценность для казаков, это и средство передвижения, это и средство, которое помогает ему на войне, то есть это первый друг для казака. Поэтому, конечно, неудивительно, что такое большое внимание уделяется описанию, например, табуна конских маток. А, Очень красивый этот момент такой есть в романе в третьей книге. Обратите на него внимание.
Как связаны жизнь природы и жизнь человека в романе Шолохова «Тихий дон»? Здесь уже мы можем говорить о том, что, ну, в принципе, это синонимичный вопрос предыдущему, но все-таки здесь есть оттенок. Там, как связан человек с природой, то есть само явление человека, человек как природное существо, с самим явлением, феноменом природы, то есть как природа какая-то, какое-то некое явление, близкое чуду. А здесь жизнь природы, ну, допустим, что такое жизнь природы? Весна, которая готовит появление нового урожая, жизнь человека. Понятно, что самым тесным образом связано. Приходит весна, человек начинает готовиться к севу. Приходит лето, человек готовится к сенокосу. Приходит осень, человек готовится к уборке урожая. Роль пейзажа в романе Шолохова «Тихий дон» велика. Это и философское содержание романа этим определяется. И показана зависимость человека от жизни природы, и показано наслаждение, которое испытывает человек в природе. А Григорий этим отличается. Он необыкновенно чуток к пейзажу. А мы с вами уже говорили, что создавая образ героя, автор показывает обязательно его отношение к природе, и чуткое отношение к природе, тонкое понимание природы всегда оправдывает героя. Образ природы как ключ к философскому содержанию романа, но это одна из таких непростых тем. Образ природы как ключ к философскому содержанию романа. В вопросе есть ответ, что природа является ключом к философскому содержанию романа, а что получается неизвестно. Неизвестно, оттолкнуться надо от этого понятия, в чем заключается философское содержание романа. Но в первую очередь заключается в том, что а, об этом мы уже тоже говорили, вечность природы и вечность народа, вечность человека как явления, как феномена. Чем определяется эта вечность? И можно ли разрушить эту вечность, можно ли уничтожить природу, можно ли уничтожить сначала человека, или же это нечто такое, что бессмертно. Но в этом ключе мы можем говорить. Философский вопрос – это вопрос неоднозначный. И то, как связан человек с природой, и как природа влияет на человека, и может ли человек оторваться от природы и жить какой-то искусственной жизнью, вот это все философские вопросы. Но образ природы в романе «Тихий дон», конечно, говорит о том, что Шолохов – человек от земли, человек от природы, что он своим романом доказывает, что все-таки, конечно, человек и природа единый, человек – явление природы, и человек, на человека природа и влияет очень сильно, она и помогает ему, с природой человека борется, но здесь очень много всего можно найти интересного, поэтому это будет ваш выбор. Итак, какие уже основные сделаем выводы, тезисы какие? Так скажем, это изначально, здесь даже не надо, ну, допустим, проводить какое-то исследование. Примем это как аксиому. Природа самостоятельный герой романа «Тихий дон». Самостоятельный герой романа, потому что здесь есть вот эта мысль о неуклонном движении. Показывает писатель, показывает это неуклонное движение жизни в природе. Очень большое внимание уделяется. Ни в одном произведении, мне кажется, такого внимания нет, как в романе Шолохова «Тихий дон» «Изображение природы». Обратим внимание на два таких природных объекта, так скажем, да, главных в романе. Это степь и река. Соотносится степь с пространством, необозримое пространство, безграничное пространство. Пространство степи – это, конечно, пространство, в котором человек в первую очередь добывает себе хлеб. Но для того, чтобы добыть этот хлеб, ему надо возделать эту землю. Это непростая работа, но этим занимаются герои Тихого дона. Ну и не случайно же роман назван «Тихий дон». Уже в самом названии есть это обращение к природному объекту. Почему Тихий дон называется так, дон тихий? Ну, потому что известно, что вода в доне течет медленнее, чем на остальных реках России. Там не очень высокий перепад, не
стал таким поэтическим названием Тихий Дон, потому что на самом деле, посмотрите, там в Тихом Доне внутри белорыбица кишит, там, забыла слово какое-то, белорыбица мутит, белорыбица мутит. То есть воды Тихого Дона белорыбица мутит. Вот, поэтому также сопоставление с рекой человеческой жизни. Она идет вроде бы тихо, рождается, растет, женится, рождает своих детей, выкармливает их, умирает. Ничего, как будто бы никаких нет потрясений. Однако там внутри белорыбица мутит. То есть вот там внутри этой жизни происходят какие-то страшные потрясения или великая радость, великое горе. То есть происходит в этой гуще народной жизни происходят величайшие события, которые мутят это тихое направление жизни. Поэтому здесь это, конечно, все символы. И река символ, и степь символ. И самым тесным образом связано с осмыслением таких философских понятий, как пространственный мир и время. Человеческий мир погружен в мир природы в романе «Тихий Дон», а он целиком связан, очень тесно связан с миром природы, потому что это человек от земли, человек-пахарь показывает. Жизнь героев связана с рекой, от реки они кормятся, рыбу ловят, со степью, она дает им хлеб. По степи они уходят в другие пространства, других городов, других стран. Со сменой времени года, сменой времени суток, потому что все абсолютно размеренно. Утром надо будет подоить корову, вечером загнуть стадо, летом надо накосить сено, осенью убрать урожай и так далее. Таким образом, неразрывно жизнь героев романа связана с природой, и не просто многое в жизни подчинено ей, пожалуй, все подчинено ей. Ну, наконец, мы об этом уже говорили, но давайте-ка посмотрим еще, в чем философская основа романа, как понимается на уровне философии природа в романе. Она подчинена закону неподвластному человеку. Природа вечна и нет силы, способной удержать ежегодное возрождение жизни, ее свежего движения. Шолохов замечает, что в период зимы жизнь природы не останавливается. Природа продолжает свою непрерывающуюся работу. А как с человеком? Как он? Какое место он занимает в мире? И если человек, каждый человек смертен, что тогда бессмертие для человека, для народа, для человечества? Ну, начнем немножко читать. Обратите внимание, что роман начинается с пейзажа. Это совершенно не случайно. Прочитаем его. Читайте очень внимательно, потому что здесь очень многие детали важны. Казалось бы, все здесь абсолютно очевидно, но когда мы вчитаемся, то мы увидим здесь внутренний смысл. Попробуем этот внутренний смысл увидеть, разгадать. Мельховский двор на самом краю хутора. Бороться со скотининой базой ведут на север к Дону. Крутой восьмисаженный спуск меж замшелых прозеленей беловых глыб. И вот берег. Перламутровая россыпь ракушек, серые злонистые кайманы с ловыми волнами гальки и дальше перекипающие под ветром вороненые рябью стремя Дона. На восток за красноталом дуенных плетней гетманский шлях, полунная просить, истоптанный конскими копытами бурый, живущий придорожник, часовенка на развилке, за ней задернутая текучим маревом степь, с юга беловая хребтина горы, на запад улица, пронизывающая площадь, бегущая к займищу. Займище – это то место, куда весной река разливает свои воды. Потом летом она обходит свои берега. И вот это место, которое было занято талой полуверной водой, называется займищем. Все остальное, я думаю, наверное, понятно. Все слова. И вернемся к началу. Мелинский двор на самом краю хутора. Быть на самом краю, да? Быть на самом краю, то есть он,
может находиться в какой-то опасности. Мы уже многократно говорили об этой детали, поэтому больше не будем говорить. А обратим внимание на то, что вот этот Мелиховский двор на самом краю хутора, но в самой середине земли. Почему я так говорю, что в самой середине земли? Потому что от этой точки Мелиховского двора Шолохов показывает путь на юг, на север, на запад и на восток. В принципе, абсолютно любая точка Земли может быть центральной, потому что именно от этой точки можно провести векторы на все четыре стороны света. Ну, вот так от Мелиховского двора тоже на все четыре стороны света. То есть получается, что он в центре Земли, а может быть и в центре мироздания. Даже такая деталь, как крутой 8-саженный спуск, 8 сажен между замшелых пройденными меловых глыб. Смотрите, к берегу надо спуститься, с берега надо подняться, к дому надо подняться. То есть все здесь абсолютно является символом. А что такое стремя? Это середина реки, то есть это вот как раз то бурное течение, которое и определяет движение реки. Вот так в этот мир вписана семья со своим домом. Мир, созданный не человеком. Я уже говорила о том, что все в этом крестьянском мире, в этом мире людей, работающих на земле, будет зависеть от распорядка в мире природы. И начинается с рассвета. Это ведь еще один пейзаж, это тоже начало самого романа. То есть, в принципе, это и начинается действие, потому что идется же все сначала с предыстории, указаний на время и место и на историю семьи Мелеховых. А вот теперь уже начинается движение семейной жизни, человеческой жизни, трудовой жизни этого семейства. Редкие в пепельном рассветном небе дыбили звезды. Из-под тучи тянул ветер, над доном над выходил туман, и, пластаясь под косу меловой горы, сползал в ярый серый безголовый гадюк. Прибрежье Абдонии, пески, Ендовы, камышистый непролазь, лес просеплый холей ступленным холодным заревом. За чертой не всходя, томилось солнце. Еще нет рассвета, еще только светлеют звезды, редкие в пепельном рассветном небе дыбились звезды. Ендово – это яма, поросшая, опушенная лесом. То есть вот еще нет рассвета. Это тоже совершенно не случайно. Жизнь еще только начинается. Это можно себе представить, когда мы читаем роман «Тихий дон», как будто жизнь только еще начинается, она только еще зарождается, она еще только вот сейчас проявит себя. В Мелиховском курении первый оторвался от сна Пантелей Прокофьевич. Застегивая на ходу ворот, расшитый крестиками рубахи, вышел на крыльцо. Затравевший двор выложен росным серебром. Смотрите, хозяин выходит на крыльцо, оглядывает свое хозяйство. Очевидно, какая-то ассоциация, правда? То есть тот, кто вершит эту жизнь, выходит и смотрит, что у него есть, что у него получилось. Ну, хорошо получилось. Затравевший двор выложен росным серебром, выпустил на проулок скотину. Дарья в исподнице пробежала доить коров. На икры белых босых ее ног на лозине брызгала роса. По траве через бас лег дымчатый примятый след. Пантелей Прокофьевич поглядел, как примится примятая ударенными ногами трава, пошел в горницу. Ну, что можно сказать и про Пантелея Прокофьевича, и про эту сцену. Он успокоен. Все в порядке, все на своем месте, поэтому можно жить дальше. Но посмотрите, как входит мотив уже распада, гибели, смерти. Одну деталь. На подоконнике распахнутого окна мертвенно розовели лепестки, отцветавшие в палисаднике вишни. Но это тоже в порядке вещей. Одно приходит на смену другому. Отмирает старое, рождается новое.
черт этого романа. Мы уже говорили, что все времена года и разные время суток и все состояния природы отображены в романе «Тихий дон». Вы можете найти описание Земли и неба. Вы можете даже потрудиться и пролистать роман, найти и вставить себе закладочки. Вот так описывается Земля, так описывается небо, вода, воздух, солнце, звезды. Есть описание грозы, есть описание весеннего разлива, есть описание оттепели, есть описание снегопада. И показана сопряженность состояния человека с миром природы и ее состоянием. Вот, например, опять мы уже читали один из эпизодов, который говорит о внутреннем мире Аксиньи. А вот теперь посмотрим еще на один эпизод. Здесь тоже показано состояние Аксиньи. Но, конечно, цель этого эпизода не только показать состояние Аксиньи и ее боль, но еще и сделать вывод, что время все лечит, и со временем человек снова начинает жить, как бы ни было ему тяжело в какой-то момент. То есть так же и в природе происходит, так и в жизни человека. Сходит из травистой зеленой пшеницы, растет. Через 1,5 месяца грач хоронится вниз головы и не видно. Сосет из земли соки, выколосится. Потом зацветет. Золотая пыль кроет колос. Набухнет зерно пахучим и сладким молоком. Посмотрите, рост пшеницы тоже здесь показан. Всходит, растет. Через 1,5 месяца уже грач хоронится вниз головы. Она сосет из земли соки и, наконец, дает колос, выколосится. Зацветет золотая пыль, кроет колос. То есть опять вот эта мысль, что все движется, ничто не стоит на месте, то есть движение как основа вообще жизни. И такая философская мысль есть в романе. Набухнет зерно, пахучим сладким. Выйдет хозяин в степь, глядит, мимо радуется. Откуда ни возьмись, забрел хлебат он стан скота. Из копытеля к пахоте толочили грузные колосья. Там, где валялись круговины примятого хлеба, дико и горько глядит. И опять возникает ассоциация, что этот пейзаж, ну, как бы увертюра ко всему тому, что будет, потому что и там вроде бы все сходит, все цветет, всему свое время приходит и все созревает. И вот откуда ни возьмись, забрел хлеба табун, откуда ни возьмись, началась эта страшная борьба, и уже дико и горько глядеть на опустевшую землю, опустевшие хутора и станицы. И личное состояние человека тоже сопряжено с такими катаклизмами. Так и с Аксиньей. На выгоревшее в золотом цветении чувства наступил Гришка тяжелым сыромятным чириком и испепелил, испоганил и все. Пусто и одичало, как на забытом, затравевшем бедой деревянном куме, стало на душе в Аксиньи после того, как пришла с Мелиховского огорода из подсолнуха. Мы неоднократно увидим эти сравнения, когда человеческое состояние будет сравниваться с состоянием природы, пусто и одичало, как на забытом, затравевшем за бедой деревянном куме. Вам, конечно, неплохо было бы выписать такие сравнения, потому что вам уже, когда вы будете писать сочинение, надо будет доказывать свои мысли. Поэтому цитатник, тетрадку с цитатами к разным произведениям запишите. Это сравнение. Тут термин у вас есть, сравнение, и цитата будет хорошая. Шла и жевала концы платка, а горло распирал крик. Вошла в сенце, упала на пол, задохнулась в слезах муки в черной пустоте, хлынувшей в голову. А потом прошло, где-то на донышке сердце сосало и томилось остренькое. Потом прошло, где-то сосед и томилось остренькое. То есть проходить-то проходит, но след-то остается все равно. Встает же хлеб, потравленный скотом. От росы, от солнца поднимается потолоченный в землю стебель. Сначала гнется, как человек, нарвавшись непосильной тяжестью,
потом принится, поднимает голову и также светит ему день, и тот же качает ветер. То есть и любая боль проходит, человек встает снова, но приобретает какой-то опыт, может быть, это опыт страшный, и это тоже программа этого романа. Человек в мире природы многократно показан Шолоховым. Показано такое, что человек настолько остро чувствует природу, тот человек, который, конечно, живет среди природы, что она ему что-то может подсказать. Старики наблюдают за состоянием природы, делают выводы, сопоставляют это с человеческой жизнью. Это не пророчество, это жизненный опыт, который очень часто оправдывается. Сухое тлело лето. Против хутора мелел дом, и там, где раньше выстроилось шальное стремя, образовался брод. На тот берег переходили пути, не замочив спину. Это нормально? Это ненормально. И то, что для природы вот это ненормально, это катаклизм, эта катастрофа заставляет человека насторожиться. Там, где раньше выстроилось шальное стремя, образовался брод. На тот берег переходили пути, не замочив спину. Ночами в хутор сползалась гребнем густая тягучая духота, ветер насыщал воздух пряным запахом прижженных трав. Но, несомненно, состояние тревоги передается в этом пейзаже. И то, что духота тягучая, и то, что она сползала, и травы были прижженные, и горели сухостойные бурьяны, на отводе горели сухостойные бурьяны, и сладкая марь невидимым пологом висела над Абдулией. Еще не началась война, еще не началась гражданская война. Мировая война будет далеко от степи. А вот гражданская пройдет по этой степи и выжжет эти травы. А вот здесь природа указывает, опережает, мотив возникает. Я уже произнесла это слово увертюра, это тоже еще начало романа. Вот этот мотив входит в гибель. Ночами густели за доном тучи, лопались сухо раскатистые громовые удары, но не падал на землю, пышущую горячим жаром дождь. В холостую палила молния, ломая небо на остроугольной голубой край. По ночам на колокольне ревел сыч. По ночам на колокольне ревел сыч. Ну, конечно, это не просто тревожно. Это как-то тревожно просто демонически тревожно. Да? То есть тревога нарастает, иррационально тревожно. Зыбкие и страшные висели над хутором крики, а сыч с колокольни перелетал на кладбище. Вот возникает уже мотив этот смерти звучит все сильнее. Ископыченный телятами стонал над бурыми затравевшими могилами. Худому быть пророчили старики, заслышав с кладбищем сычинные выброски. Война пристигнет. Вот такая функция пейзажа есть тоже в романе. Объявление войны происходит на фоне пейзажа. Я уже это сказала, что, пожалуй, нет ни одного события в романе, которое происходило бы не на фоне пейзажа. То есть пейзаж обязательно будет, изображение природы обязательно будет. Здесь есть сопоставление, параллели, здесь есть противопоставление, то есть нас людей за этим. Что подчеркивается этим пейзажем? Этим пейзажем подчеркивается невероятный знак. Какие детали показывают. Над степью желтый солнечный зной. Надо обратить внимание, что все природные стихии Шолоховым изображены. Конечно, это и вода, большое место занимает описание течения Тихого Дона, промоины, само течение, бури на Тихом Доне. Все это будет изображено. И земля – это основное изображение, и воздух, небо. Теперь видите пламя. Здесь ведущий образ пламени огня.
Желтый солнечный зной, желтый пылью дымятся, нескошенные дымятся, вызревшие заливы пшеницы. Обратите внимание, что заливы дымятся нескошенные. Как это? Ну, пыль, цветение поднимается с торца. К частям косилки не притронуться рукой, вверх не поднять головы, и сине-желтая наволока неба накаленная жаром. Там, где кончается пшеница, шафранное цветение домика, красное, желтое, цвета. Все накалено жаром, и дым поднимается. То есть вот вам уже в пейзаже изображение пожара в поле. Вот раскочевал степь, косили жито, выматывали в косилках лошадей, задыхались в духоте, в пряной пыли, в хлебе, жаре. Ветер, наплывавший от дона, редкими волнами подбирал полы пыли. Марья, как чедрой, кутал колючее солнце. Подбирал полы пыли. Но видите, как стихи просто, потому что здесь очевидно звукопись. Даже этот взрывной пыль здесь тоже не случайно подбирал полы пыли. Слышим этот звук пыли. Теперь уже ясно виден был верховой. Он шел броским наметом, левой рукой придерживая фуражку, правой вяло бился запыленный красный флажок. Он проскакал мимо съехавшего со шляха Петра так близко, что слышен был гулкий хрип коня, вдыхавшего в легкий раскаленный воздух. Крикнул, оскалив квадратный серокаменный рот сполох. Сполох — это пламя. Вот уже это слово произносится с вами. Так созываются казаки на военные сборы. Те минуты, те часы, когда их собирают уже для военных действий. На след, оставленный в поле подкового коня, упала желтоватая пена. Петр проводил глазами конную. Одно осталось у него в памяти — тяжкий хрип полузагнанного коня, и когда глянул на след, мокрый, отливающий стальным блеском круг. Опять какое неожиданное, вообще совершенно сравнение, отливающий стальным блеском круг. Скоро эта сталь войдет в жизнь казаков. Сейчас они уже отправляются на войну. По блокам уже прочитать ясная и верная сталь. А это оружие, это сила самих людей, которые идут на войну. И вот, опять же, тоже, так скажем, иллюстрация, доказательство той мысли, что нету таких событий важных, которые обошлись бы без описания природы. Перед вами один из самых таких, с моей точки зрения, трагических эпизодов. Это очень страшный эпизод. Я когда его перечитываю, каждый раз думаю о том предательстве, которое несла себе и как это было вообще невероятно трагично, и как это все влияло на жизнь всего народа. Дугин, Бунчук и Калмыков, герои этого эпизода, они все фронтовики, они все недавно были еще в одном окопе, но Бунчук, я надеюсь, что вы роман читали, вам не надо это пересказывать, но все-таки напоминаю, Бунчук один из красных, Дугин — это его ординарец, его сослуживец. Посмотрите, он настроен несколько иначе, чем Бунчук. Для него еще большой вопрос, можно ли убивать человека своего, потому что Калмыков свой. Он офицер, так же, как и Бунчук. Они только что вышли из окопа, где боролись с врагом. И вот теперь Бунчук ведет Калмыкова на расстрел. Дугин не может пока это осознать и принять. Митрич, что же ты, Митрич, за что ты его? Бунчук жал плечи Дугина, вонзая ему наставленный, неломкий взгляд. Смотрите, взгляд наставлен, как наставлен наган, как наставлен пистолет, и такой же неломкий, как пистолет, сказал странно, спокойным, потухшим голосом. Хорошо, что хоть потухший голос, то значит все-таки есть какое-то сомнение. Они нас или мы их? Вперед нету. На кровь кровью. Кто кого понял?
Таких, как Калмыков, надо уничтожать, давить, как гадюк. И тех, кто слюняется с жалостью к таким, стрелять надо. Понял? Что за слезы развесил? Сожми, злым будь. Калмыков, если бы его власть была, стрелял бы у нас, папироски изо рта не вынимая. А ты, эх, макрогубый. У Дугина долго тряслась голова, пощелкивали зубы, как-то нелепо путались большие в порыжелых сапогах ноги. По безлюдному руслу улочки шли молча. Это уже после казни. Бунчук изредка поглядывал назад. Над ними в темноте низко пенились, устремляясь на восток черные облака. Просвет с крохотного клочка августовского неба зеленым раскосым оком глядел ущербленный, омытый вчерашним дождем лес. На ближнем перекрестке стояли, прижимаясь друг к дружке, солдат и женщина, накинутым на плечи платки. Солдат обнимал женщину, притягивал ее к себе, что-то шептал. А она, упираясь ему в грудь руками, откидывала голову, бормотала захлебывающимся голосом: «Не верю, не верю!» и приглушенно гулко смеялась. Но вот обратим внимание на эти детали пейзажа. Низко пенились, устремляясь на восток черные облака, то есть совершенно сопряжено по настроению с тем эпизодом, который только что произошел, эпизод и расстрела человека достойного. Калмыков хороший был офицер, храбрый и умный очень, и верный отечеству. Он отказался от Корниловского бунта, а он был верен тем принципам. Он не принял стороны красных, он был верен царю и отечеству. И дружеское предательство, мужицы они были, и все фронтовики. И вот этот страшный эпизод произошел, и вот эти детали, черные облака, мы потом встретим с вами черное небо и черное солнце, то есть развитие этого мотива тоже будет в тех недах. Они очень созвучны, потому что произошло только что. Но в просвет с крохотного клочка августовского неба, а что такое августовское небо? Августовское небо – это небо 7 звезд. Зеленым раскосым оком глядел ущербленный, омытый вчерашним дождем месяц. Посмотрите, сразу возникает новый мотив, сразу возникает некая надежда. Закон-то жизни, закон природы таков, все идет по своему, раз и всегда заведенному порядку. Как природой заложено следующее: обновление жизни благодаря любви. И здесь мотив любви тоже возникает. Солдат обнимал женщину, притягивая к себе и что-то шептал, а она, упираясь ему в грудь руками, откидывала голову и бормотала: «Не верю, не верю», и приглушенно молодо смеялась. Есть особая глава в Тихом Доне. Это том 2, часть 6, то есть часть 6 такая самая-самая страшная часть, она говорит о Верхнедонском восстании. И глава 6. Вся эта глава представляет собой лирическое отступление Шолохова. Оно посвящено описанию степи, разным ее состояниям и объяснению в любви к родной степи. Я здесь отобрала только начало эпизода и его конец. Ну, давайте конец этого эпизода прочитаем. Степь родильная, горький ветер, оседающий на гривах косячных маток и жеребцов. На сухом конском храпе от ветра солоно, и конь, вдыхая горько-соленый запах, жует шелковистыми губами и ржет, чувствуя привкус ветра и солнца. Родимая степь под низким донским небом. Велюжины балок, суходолов, красноглинистых рвов, ковыльный простор, затравевшим гнездовым следом конского копыта, курганы, мудро молчание берегущие, зарытую казачью славу. Низко кланяюсь и по слоге целую твою пресную землю.
донская, казачий, нержавеющий кровью поле. Ну, на какую деталь обратим внимание? Ну, понятно, что с образом коня, конского копыта у нас связаны представления о воле, свободе, стремительном движении, а курганы с незыблемостью. Они стоят незыблемые, насыпанные века назад. Они говорят о истории этих мест. Может, вообще на самом деле это же захоронение, где там в кургане похоронены великие тайны жизни, жизни предков, зарыты какие-то клады, много можно еще найти из прошлого. Курганы, как кое-когда открывают это прошлое. Вот так входит вот эта вечность времени, прошлое, настоящее и будущее тоже, потому что здесь есть мотив движения. Пейзаж является средством характеристики героев каждого, но Григория особенно. Вот посмотрите два отрывка, которые можно будет, характеризуя Григория, использовать. Когда Ксения говорит ему, что неплохо бы им идти, это еще в первом томе, уйти, и она предлагает идти на Кубань, ну, что потом, в общем-то, попробует это сделать Григорий. Но в тот раз он говорит ей: дура ты, гутаришь и послухать нечего. Ну, куда я пойду в хозяйство? Опять же на службу мне на этот год. Не годится дело. И говорит вот эти главные вещи, которые мы должны запомнить. От земли я никуда не тронусь. Тут степь, дыхнуть есть чем. Да? Ну вот надо опять же все-таки сказать, что он большую жертву приносит ради любви к Аксиньи. Конечно, он не совсем ушел от своего непосредственного труда пахаря. Он все-таки ушел только в имени Лесницких, где все-таки был тесно связан с прежней жизнью. Но пахарем-то он уже был, пахарем-то он уже не был. Это, конечно, жертва, принесенная им во имя его любви к Аксиньи. И другой отрывок, уже отрывок из событий военных. 7 дней. Звено в кованое звено. Переходы, бои, отдых, жара, дождь. Обратите внимание на наземные предложения. Почему наземные предложения? Да? Ну, только точка. Нет развития. Названо состояние. Жара, дождь, смежные запахи конского пота и нагретая кожа седла. В жилах от постоянного напряжения не кровь, нагретая ртуть. Голова от недосыпания тяжелее снаряда трехдюймовки. Отдохнуть бы Григорию, отоспаться, а потом ходить по мягкой пахотной земле благодарем, посвистывать на быков, слушать журавлиный голубой трубный клич, ласково снимать со щек на нас серебро паутины и неотрывно пить винный запах осенний, поднятый плугом земли. Вот суть человека. Не воевать, суть человека, а сделать свою землю. Быть среди этой природы, быть частью ее, чувствовать счастье жизни. Природа, степь, показывает Шолохов, меняет человека. Она меняет даже такого активного борца, без страха и упрека, как Мишка Кошевой, потому что вот казаки, старики, когда на какое-то время в Татарской, Вешенской устанавливается казачья власть добровольческой армии, власть белых, вот они приговорили бывшего Красного, его собирались отправить на фронт воевать с красными, но потом решили, что, во-первых, что это не нужно делать, потому что он переметнется еще к ним, его надо исправить, ну и во-вторых, потому что мать умоляла не отправлять его на фронт, все-таки он остался единственным кормильцем. И тогда они решают его сослать в табун, пасти табун, сослать в степь. Там он только с татарщиком еще одним находится, солдатом, который
учит его обращаться с конями, и который понимает его строй. И когда он там, может быть, помните эти эпизоды, происходит очень серьезная ссора, после которой Мишка уходит. Но вот пока этот эпизод говорит о том, вот этот пейзаж говорит о том, что природа, тесное общение человека и природы заставляет человека забыть о тех злых мыслях, которые у него есть. Неделю отдыхал Мишка, целые дни проводя в седле. Степь его покоряла, властно принуждала жить первобытной растительной жизнью. Косяк ходил где-нибудь неподалеку. Мишка или сидя дремал в седле, или, валяясь на траве, бездумно следил, как по сонному ветру странствует по ним косяки опушенных изморозной белых туч. Вначале такое состояние отрешенности его удовлетворяло. Жизнь на отводе, вдали от людей, ему даже нравилось. Но к концу недели, когда он уже освоился в новом положении, проснулся невнятный страх. Там люди свою чужую судьбу решают, а я тут кобылок пасу. Как же так? Уходить надо, а то засосет трезвее. В сознании сочился и другой, ленивый наш. Пусть там воюет, там смерть, а тут приводный, трава, хлеб, там злоба, а тут мир. Тебе-то что за дело? Да оставь. Тут приволье, там смерть, там злоба, тут мир. Вот он смысл природных зарисовок, изображение природы, изображение пейзажа в романе «Тихий дон». В природе, в жизни природы есть большой смысл. Нет смысла в этом тяжелой борьбе. Антивоенное содержание романа велико, и вот это антивоенное содержание помогает Шолохову донести до читателя изображение природы. Незыблемые законы природы, вот это как раз и есть философское содержание романа. Потому что все это происходит одновременно с тем, что происходит в жизни людей. То есть бесконечные смерти, казнь, ненависть, предательство. А что происходит в природе? День снова стекал к исходу. Мирно и неописуемо сладко баюкалась осенняя тишь. Пришел вечер, пришла осень. Небо, уже утратившее свой летний полновесный блеск, тускло было белым. Над каналом царили пышный багрянец, бог весть, откуда занесенные листы яблони. За волнистой хребтиной горы скрывалась разветвленная дорога, тщетно она манила людей шагать туда, за изумрудную, неясную, как сон, нитку горизонта, неизведанное пространство. Люди, прикованные к жильбу, к будням своим, изнывали в работе, рвали на молодьбе силы, и дорога, безлюдно тоскующий след цикла, прирезая горизонт в мире. По ней, поросшей пылью, топтался ветер. Здесь еще есть одна философская мысль. Не разгадать людям ту тайну, не найти однозначного ответа. Но есть, опять же, удивительно точное описание состояния человека. Это манящее содержание дороги. Дорога манит людей. Для чего? Для того, чтобы увидеть эти неизведанные пространства и, может быть, там разгадать тайну жизни. Но, опять же, они, независимые от них законом, прикованы к тому, что они должны работать, что они должны обеспечить себе жизнь в течение зимы. Ну, а потом, конечно, еще и человек. Не просто себе на жизнь обеспечить себе, но еще и достаток, который можно всегда. И вот она появляется, там были черные тучи в сцене смерти Калмыкова. А здесь появляется черное небо и черное солнце. Это момент, который испытывает Григорий, схоронив Аксинью. В дымной мгле суховея вставала на яром солнце. Над яром солнце. В дымной мгле суховея вставала над яром солнце.
Лучи его серебрили густую седину на непокрытой голове Григория. Скользили по бледному, страшному, своей неподвижности лицу. Словно пробудившись от тяжкого сна, он поднял голову и увидел над собой черное небо и ослепительный, сияющий черный диск солнца. Черное — это выжженное небо. Вот представьте себе степень человеческой ненависти, степень человеческого накала в борьбе. И если жизнь человека приводит к тому, что уже небо кажется черным, и солнце, которое все освещает, согревает, дает возможность расти, тоже черным является водой. И сравнение здесь тоже не случайно. Как выжженная полами степь, палка, жгут траву когда. Как выжженная полами степь черна стала жизнь Григория. Он лишился всего, что было дорого его сердцу. Все отняла у него, все порушила безжалостной смертью. Остались только дети, но сам он еще судорожно цеплялся за землю, как будто и на самом деле изломанная жизнь представляла какую-то ценность для него и для других. То есть, в принципе, уже действительно чего жить, если уже и небо черное, и диск черный, нет больше любви. Но природа берет свое, поэтому неудивительно, что опять же заканчивается роман весенний пейзаж. Идет, еще даже не идет, только начинается ледоход. То есть это даже еще не сама весна, а это самое-самое ее зарождение, самое ее начало. Но это самое начало дает, конечно, надежду на новую жизнь, на новое цветение, на новое плодоношение. Поэтому, конечно, финал романа символичен, и это делает пейзаж. Крутояра лед отошел от берега. Прозрачная зеленая вода плескалась и обламывала игристый ледок окраинцев. Григорий бросил в воду винтовку, наган, потом высыпал патрон и тщательно вытер руку о полушинель. Ниже хутора он перешел Дон по синему деятельному россыпи мартовскому льду, крупно зашагал к дому. Еще ездили, он увидел на спуске к пристани Мишатку и едва держался, чтобы не побежать к нему. Мишатка обламывал свисавшие с камня водяные сосульки, бросал их и внимательно смотрел, как голубые осколки катятся вниз под гору. Григорий подошел к спуску, задыхаясь, хрипло окликнул сына. Мишенька, сынок. И так заканчивается роман. Весной, возвращением к родному дому, обращением к новой жизни. Мишенька, сынок. В этом и символ, и надежда. Надежда на возрождение жизни. Вот так важный пейзаж в романе «Тихий дон». Мы попробуем сейчас составить тезисы. Вот этих двух тезисов, два разных тезиса, вам вполне будет материалов этих тезисов, вполне будет достаточно для того, чтобы составить свой тезис. Если вы выберете тему, если вам попадет эта тема, связанная с темой природы в романе Шолохова «Тихий дон». Природа занимает большое место в романе Шолохова «Тихий дон». Героями романа являются казаки, а вся их жизнь воинов, наездников и хлебопашцев неразрывно была связана со степью. Она формировала в них характер. Читая роман-эпопею, Шолохов поднял множество вопросов, в том числе и философский вопрос, как связана жизнь человека с природой, что такое законы природы и подчиняется ли им человек, что такое пространство и время. Решить эти вопросы невозможно без включения в произведение описания природы, размышлений героев и самого автора. Ну, к какой теме мы можем этот тезис взять? Ну, конечно, какова роль пейзажа, или какова роль природы, или почему природа занимает большое место в романе Шолохова «Тихий дон». Ну вот более узкая тема какова роль пейзажных зарисовок. Роль пейзажных зарисовок в романе «Тихий дон» велика. Они не только служат фоном, на котором развиваются события романа, не только указывают на время действия пространства. Посмотрите, раз не только, то значит и этим они тоже служат.
То есть они являются фоном, на котором развивается событие романа, то есть указывают на место и время. Совершенно очевидно это. Но у них есть еще одна роль. Они являются средством характеристики героев. Отношение героев к природе раскрывает их внутренний мир. А вот у вас, значит, нужно вам будет показать, что пейзажная зарисовка указывает на время действия, является фоном, соотносится с настроением эпизода, раскрывает внутренний мир героя и является средством характеристики героя. Ну, вот здесь у меня 4 получилось пункта. Но трехчастным, несомненно, доказательство тезиса должно быть. То есть никак не меньше 3 эпизодов у вас должно быть, взято для анализа для того, чтобы эксперт решил, что ваше сочинение написано полно и разносторонне. Но я вам желаю успехов и желаю, конечно, получения наслаждения, высокого эстетического наслаждения чтения романа